Kyananjana Shalakaya Chatsur Militanena Tasmai Shri Gurave Namaha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Sarasati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschacha Deshadarine Vancha Kaupata Rubyascha Kripa Sindhu Bayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're reading chapter number 24, which is entitled Further Traits of Sri Krishna. It's describing different qualities of Krishna's personality. Итак, мы продолжаем читать главу 24, которая называется «Продолжение описания личности Кришны», которая описывает различные качества личности Кришны. And these different qualities all are the cause of awakening ecstatic love in the devotees of Krishna. И все эти качества являются причиной, по которой у преданных появляется экстатическая любовь к Кришне. So we're reading about how Krishna is very pleasing to everyone. И теперь мы читаем о том, какой Кришна обаятельный. You can read. Обаятельным называют того, кто очень мягок и приятен в общении. В Шримад-Бхагаватам обаяние Кришны описывается так. Однажды, ожидая на берегу Ямуны прихода Шримати Радхарани, Кришна начал делать гирлянду из цветов кадамба. В этот момент на берегу появилась Шримати Радхарани, и Мурари Кришна, враг Муры, бросил на нее ласковый взгляд. Oh. All right. So pleasing is described that when somebody's character is very sweet and desirable, then it's called pleasing. И обаятельным называют того, кто очень мягок и приятен в общении. So it's described in Srimad Bhagavatam, one pastime, when Krishna was waiting for the arrival of Srimati Radharani on the bank of the Yamuna. И здесь описывается история из Шримад Бхагаватам, когда Кришна на берегу Ямуны ожидал прихода Шримати Радхарани. So in Vrindavan they have very nice kadamba trees, and so Krishna was collecting the flowers from the kadamba tree and he was making a garland. В Вриндаване есть очень красивое дерево кадамба, и Кришна собирал цветы этого дерева, чтобы сделать гирлянду. And at that time Srimati Radharani appeared there. И в это время там появилась Шримати Радхарани. And Krishna, he just glanced over, he saw Radharani and he glanced at her very sweetly. И Кришна, заметив это, что появилась Шримати Радхарани, бросил на нее ласковый взгляд. He was making a garland of kadamba flowers, so obviously he'd be thinking that he would offer to Srimati Radharani. И делая гирлянду для Шримати Радхарани, он, несомненно, думал о том, как он предложит ее Шримати Радхарани. Or maybe he would decorate himself with the garland of kadamba flowers. Или возможно, он украсит этой гирляндой себя самого. But the pastime shows how Krishna, when he sees Radharani, he smiles at her sweetly. Но эта лила говорит нам о том, что когда Кришна увидел Шримати Радхарани, он посмотрел на нее очень нежно. So this is described to be Krishna's pleasing personality. И это говорит нам о том, что Кришна очень обаятельная личность. You can look at someone, you can look at someone, you can look at them in an angry way or in a nasty way,
But Krishna was looking at Radharani in a very pleasing way. И когда вы смотрите на кого-то, вы можете смотреть на этого человека с гневом, либо вы можете смотреть на человека с отвращением, но Кришна смотрел на Радхарани с большой нежностью. So the devotees like to give pleasure to Krishna, and Krishna likes to give pleasure to his devotees. И преданные очень любят доставлять удовольствие Кришне, и Кришна любит доставлять удовольствие своим преданным. This is a reciprocation of loving exchange between Krishna and his devotee, Radharani. И таковы взаимные отношения между Кришной и его преданными. Okay, next quality. Dependable. И следующее качество – надежным. Надежным называют того, на кого можно положиться в любых обстоятельствах. Рупа Госвами говорит, что на Кришну полагались даже демоны, уверенные в том, что Кришна никогда не нападет на них без серьезных оснований. Чувствуя себя уверенно, они жили, не запирая дверей. А полубоги, хотя и боялись демонов, были уверены, что Кришна защитит их, и потому даже в самых опасных ситуациях не прекращали своих развлечений. Те, кто никогда не проходил очистительных обрядов вед, были уверены, что Кришна принимает только веру и преданность, и потому действовали в сознании Кришны, ни о чем не беспокоясь. Иначе говоря, люди всех категорий, от полубогов до дикарей, могут уповать на беспричинную милость Верховного Господа. All right, so dependable is described as any person who can be relied on in all circumstances. Надежным называют того, на кого можно положиться в любых обстоятельствах. So we're given different examples of how the people were all depending on Krishna, and Krishna was reliable. И здесь описываются различные ситуации, в которых люди полагаются на Кришну, а Кришна Кришна в этих ситуациях является для них очень надежным. And the first example is the demons. The demons, they were relying on Krishna. They were confident that Krishna would not attack them without any good reason. И первыми в пример приводятся демоны, которые полагаются на Кришну, будучи уверенными в том, что Кришна никогда не нападет на них без какой-либо причины. So they were so confident and they had so much faith in Krishna that he wouldn't attack them unnecessarily, that they would live with, and they keep their doors wide open. Они настолько были уверены в Кришне, что он не нападет на них без серьезных оснований, что что они жили, не запирая своих дверей. And then the demigods are mentioned, that they were confident of Krishna protecting them. Затем говорится о полубогах, которые уверены в Кришне, уверены в том, что Кришна всегда защитит их. Although the demons are always threatening to attack the demigods, so demigods always worry, when are the demons going to come to attack us? И несмотря на то, что демоны всегда держали полубогов в страхе того, что на них совершат нападение демоны. But they were always sure that anyway Krishna will protect us. Тем не менее, полубоги всегда были уверены в том, что Кришна защитит их. So they'd be, the demigods would be enjoying relaxing activities. They would be playing with each other, even if there was the threat of danger. И поэтому даже в самых опасных ситуациях они не прекращали своих развлечений и увеселений. Then another example is given that people may not have undergone all the different purificatory activities which are described in the Vedas. И следующим приводится пример тех, кто никогда не проходил очистительных обрядов вед. You know, just like Sukadeva Goswami was supposed to take
the Brahmin thread from his father Vyasadev. Например, Шукадева Госвами, он должен был принять брахманский шнур от своего отца Вьясадева. But Sukadeva Goswami just left home. He didn't even wait to take the sacred thread. Но Шукадева Госвами, оставив свой дом, он даже не взял этот священный шнур. He didn't think it was important. It wasn't necessary for him. Он думал, что он не важен и в нем нет необходимости. So here they said in the same way people who have they never did the different ceremonies which you're supposed to do in the Vedas, they simply depended on Krishna. И таким же образом люди, которые никогда не совершают никаких церемоний, которых приписывают Веды, они точно таким же образом полагаются на Кришну. And they would say that Krishna he wants only faith and devotion. И они говорят, что Кришне нужна только вера и преданность. And so they didn't worry about all the rituals. И поэтому они не беспокоятся о каких-либо ритуалах. And they didn't have any anxiety because Krishna is just Krishna is only concerned about devotion. И они не испытывают каких-либо неудобств, потому что Кришна принимает только их преданность. So these different examples show how people in all different levels of society can depend on the mercy of Lord Krishna. Таким образом, здесь описывается, как люди различных положений, социальных положений ставят себя в зависимость от Кришны. We give the example of the demigods and the demons, and even people who haven't done any rituals, so they're actually like uncultured people, but they all get the mercy of Krishna. И здесь приводятся примеры от демонов, полубогов и даже тех людей, которые не совершают обрядов вед, то есть так называемые дикари, все они зависят от Кришны, все они полагаются на Кришну. Because they have that, they have faith, and they know they can depend on Krishna. Krishna is dependable. И они, просто у них у всех есть вера, и они знают, что они могут, что они зависят от Кришны, что на Кришну можно положиться. All right, the next quality is steady. И следующее качество – стойкий. Стойким называют того, кого никакие превратности судьбы не могут вывести из равновесия. Это качество проявилось в Кришне, когда он наказывал демона по имени Бана. У Баны было множество рук. И Кришна отрубал их одну за другой. Бана был великим преданным Господа Шивы. Как он же стоит, что делать? Дорогие преданные, выключите, пожалуйста, микрофоны, спасибо. У Баны было множество рук, и Кришна отрубал их одну за другой. Бана был великим преданным Господа Шивы и богини Дурги. Поэтому, когда Кришна наказывал Бану, Шива и Дурга страшно разгневались на него. Но Кришна не обратил на них никакого внимания. Well, this is a very interesting one. So this quality of steady means somebody is not disturbed, even in a situation where there's a cause for disturbance. И стойким называют того, кого никакие превратности судьбы не могут вывести из равновесия. So the example is given that when Krishna was chastising, there was one demon called Bana, Banasura, and Krishna was chastising him. И приводится пример того, как Кришна наказывал демона по имени Бана, Банасура. Now, Banasura was, he was a, из группы. Hare Krishna. Oh, Hare Krishna Guru Maharaj. Now we can hear you. Yeah, we had a heavy rain here yesterday and in the night also stormy. So the line is going to be unstable.
Интернет нестабильный, потому что здесь очень сильный дождь, шторм был ночью. All right, so we're telling about the steady, how Krishna is steady even in a difficult situation. Итак, я рассказывала о том, как Кришна проявляет свое качество стойкости даже в очень проявляет свое качество стойкости в различных ситуациях. So one time Krishna was punishing one demon named Banasura. И однажды Кришна наказывал демона по имени Банасура. Krishna had actually come to attack Banasura because Krishna's grandson Aniruddha had been captured by Bana. И Кришна наказывал Банасуру, поскольку его Банасура схватила его сына Анирудху. So Bana had one daughter, Usha, and somehow she got involved with one Krishna's grandson Anirudh. Банасуры была дочь, которую звали Уша, и она влюбилась во внука Кришны Анирудху. And Bana captured Krishna's grandson, put him in prison. He didn't want his daughter. He didn't know his daughter had got involved with this young man. So he captured the grandson of Krishna. И Банасура не знала о том, что его дочь была влюблена в Анирудху. Он схватил этого молодого человека и заключил в тюрьму. So when Lord Krishna heard, then Lord Krishna came with his army to attack Banasura. Когда Кришна услышал об этом, он пришел со своей армией, чтобы напасть на Банасуру. Now this Banasura was a great devotee of Lord Shiva. И Банасура был великим преданным Господа Шивы. And he had 1,000 army. Are we still there? Yeah, you're still there. Okay. You're still here. Okay, so he'd been given a benediction by Lord Shiva. That because he was playing, he had 1,000 arms, he was playing the drum for Lord Shiva, and Lord Shiva could dance. So because he was playing with so many hands, it was very nice, and Lord Shiva enjoyed dancing. So Lord Shiva was very pleased with him. И у Банасуры была 1,000 рук, и он с помощью этой 1,000 рук он играл на мриданге, и Господь Шива танцевал под эти звуки, и поскольку Банасура была 1,000 рук, и таким образом он мог играть очень приятно, очень красиво, и поэтому Господь Шива был очень доволен тем, что он может танцевать, и таким образом он был очень доволен Банасурой. So, Lord Shiva asked Bana, what benediction did he want? So Bana told him, I want you to stay here and protect me. If anybody attacks me, you should help me, say, protect me. И Господь Шива спросил, какого благословения ты хочешь? И Бана ответил, я хочу, чтобы ты всегда оставался здесь и защищал меня, если кто-то нападет на меня. So, Lord Shiva, when Krishna came with his army to fight Banasura, then Lord Shiva fought with Lord Krishna. И поэтому, когда Господь Кришна пришел с желанием напасть на Банасуру, Господь Шива защищал Бану. And it's described Lord Shiva's two sons, Kartikeya and Ganesh, they were also there, and they were also fighting. И говорится, что даже оба сына Господа Шивы, Картикея и Ганеша, тоже были там, и они тоже участвовали в сражении. And it was a great battle. Different weapons were used, but Lord Krishna defeated Lord Shiva. Это была великая битва. Там использовалось различное оружие, но Господь Кришна одержал победу над Господом Шивой. So this Banasura demon was very proud because he had so many hands. Этот демон Банасура, он очень гордился тем, что у него так много рук. So Lord Krishna didn't want to kill Banasura because Banasura was born in the family of Prahlad Maharaj, and Lord Krishna promised
that the descendants of Prahlad Maharaj would never be harmed. И Кришна не хотел убивать Банасуру, поскольку Банасура был рожден в семье Прохлады Махараджа, а Кришна пообещал Прохладе Махараджу, что его потомки, его потомкам никогда не будет нанесен какой-либо ущерб. When Prahlad Maharaj was attacked by Hiranyakashipu, at that time Lord Nrisingadev saved him, and Lord Nrisingadev requested Prahlad Maharaj to take a blessing, and Prahlad Maharaj said he didn't want his father to go to hell. И когда Хираньякашипу захотел убить Прохладу Махараджа, появился Господь Нрисимхадев, и после того, как он расправился с Хираньякашипу, он спросил, какого благословения хочет Прохлада Махарадж, и Прохлада Махарадж ответил, что он не хочет, чтобы его отец попал в ад. But Lord Nrisingadev told Prahlad Maharaj, don't worry, that not only your father won't go to hell, but for many generations, I think it was 15 generations, that none of your descendants will be harmed or will have to worry about going to hell. 15? Yeah, I think many generations. И Господь Нарисимхадев ответил, не беспокойся об этом, не только твой отец не попадет в ад, но и также многие поколения после него, твои потомки, не попадут в ад. So Krishna didn't kill Banasura, but he was cutting off his arms. Поэтому Кришна не убил Банасуру, но он отрезал ему его руки. So when Krishna was cutting off his arms, then Lord Shiva and Durga, they were very angry at Krishna. И когда Кришна отрубал Банасуре руки, Господь Шива и Дурга, они были очень разгневаны. Because his Bana was their great devotee, but Lord Krishna didn't care about Lord Shiva and Durga getting angry at him. Поскольку Банасура был их великим преданным, но Господь Кришна не обращал на них никакого внимания. So it's a very interesting example of how Krishna is very steady in doing what he has to do. И это удивительный пример того, как Кришна проявляет свою стойкость в том, что он должен сделать. And he told Banasura, you stay with Lord Shiva, Lord Shiva will stay with you, it's okay, that's good. You serve Lord Shiva. Lord Shiva, of course, is also a devotee of Krishna, even though sometimes he fights Krishna, he's also a devotee. Господь Кришна сказал Банасуре, ты можешь оставаться с Господом Шивой, конечно, ты его преданный, и поскольку Шива сам является преданным Господа Кришны. All right, next quality, predominating. Следующее качество – влиятельный. Влиятельным называют того, кто способен воздействовать на умы всех окружающих. В 10-й песне Шримад-Бхагаватам 43.17 Шукадев Госвами так описывает это качество Кришны, царю Парикшиту. «О царь! Для борцов Кришна подобен удару грома. Для простых людей он олицетворение красоты. Для юных девушек он подобен Купидону. Он самый близкий родственник для всех пастухов и пастушек. Для нечестивых царей он верховный правитель. Для своих родителей, Нанды и Шоды, всего лишь малое дитя. Для Камсы, повелителя Боджи, он воплощение смерти. Глупые и невежественные видят в нем камень. Для йогов он верховная абсолютная истина. Для Вришни – верховная личность Бога. Так, по всей своей славе и величии, Кришна вместе со своим братом Баларамой появился на жертвенной арене. Когда Кришна, источник всех рас, стоял на арене Камсы, люди, связанные с ним разными расами, видели его по-разному. В Бхагавадгите тоже говорится, что разные люди видят его по-разному в зависимости от их отношения к нему. Иногда, I read until the end? Yeah, okay. Иногда, когда ученые употребляют слово «влиятельный» по отношению к человеку, который не любит, когда им пренебрегают, это качество проявилось в Кришне, когда Камса оскорблял Махараджу Нанду. В
Васудева попросил Кришну помочь убить Камсу, и тот, готовый немедленно броситься на царя, смирил Камсу алчущим взглядом, который бывает у продажных женщин. All right, so predominating is defined as when one can affect the mind of everyone. И влиятельным называют того, кто способен воздействовать на умы всех окружающих. So the example is given by Rupa Goswami from the 10th canto Srimad Bhagavatam, how Lord Krishna came into the arena for the wrestling match. И здесь приводится, и здесь Рупа Госвами приводит пример из 10-й песни Шримад Бхагаватам, когда Кришна выходит на арену для борцовского поединка. Камса had been sending his different demons to try to kill Krishna. И Камса посылал различных демонов в попытках убить Кришну. But Krishna and Balaram had killed all the different demons who Kamsa had sent to Vrindavan. Но Кришна и Баларама убили всех демонов, которых Камса посылал в Вриндаван. So then Narada Muni came to Kamsa and he told Kamsa that the child Krishna, the child who was born to Vasudeva is already born and he's in the home of Nanda Maharaj and he's Krishna. И затем Нарада Муни пришел к Камсе и сказал, что тот ребенок, который должен убить тебя, он уже рожден в этом мире и он находится в доме Нанды Махараджи, его зовут Кришна. So then Kamsa arranged that Krishna and Balaram they should come to Mathura. И потом Камса организовал все таким образом, что Кришна с Баларамой приехали в Матхуру. So he got Акрура to go to Vrindavan, and he gave Акрура a nice new chariot that you go to Vrindavan and you get these two boys, Krishna and Balaram, and you bring them here for a wrestling match. И он отправил в Вриндаван Акруру, посадив его на новую колесницу, и сказал: «Привези Кришну Балараму на борцовский поединок». So it's common knowledge that young boys like to wrestle and fight with each other. И все знают, что юные мальчишки любят сражаться друг с другом. So the cowherd boys were like that. They would often play with each other in the forests of Vrindavan. They would wrestle and fight with each other. So Krishna and Balaram were accustomed to wrestling matches. И пастушки Вриндавана были именно такими. Они, когда они были в лесу, они очень часто боролись друг с другом и сражались. И Кришна с Баларамой таким образом уже привыкли участвовать в борцовских поединках. So Kamsa arranged, he thought they would definitely come or have a wrestling match, and Kamsa had champion wrestlers who were not young boys, but they were fully grown men and they had bodies very powerfully built, very strong. И таким образом Камса был уверен, что Кришна с Баларамой приедут на этот борцовский поединок, а у Камсы же были очень сильные борцы, это были уже взрослые мужчины, и у них были очень сильные тела. Krishna and Balaram's bodies are very soft. They're young boys, young men, you know, 11 years old when they went to Mathura for the wrestling match. So their bodies were soft and tender. А Кришна с Баларамой были очень юные, у них были очень нежные тела, им было всего по 11 лет, когда они приехали на борцовский поединок в Матхур. But Kamsa's wrestlers were really powerful people like Chanura and Mustika and Toshala. They were huge and very hard, strong bodies like rock. Но борцы Камсы были очень сильными и такими величайшими борцами, как Чанура, Муштика и Тошала, и их тела были подобны камню. So when Krishna came to Mathura, Kamsa actually had
an elephant at the entrance to the arena, and this elephant was a very demonic elephant, Kovala Yapida. И когда Кришна с Баларамой подошли к арене, их у входа к арену, к их у входа в арену встречал огромный слон. На самом деле он был демоническим, и его звали Кувала Япида. So this elephant was actually meant to attack Krishna and Balaram as they came into the arena. But Krishna played with the elephant. И этот слон должен был напасть на Кришну, напал на Кришну с Баларамой, когда они подходили к арене, но Кришна лишь поиграл с этим слоном. Krishna would hide from the elephant. He'd go behind the elephant. The elephant couldn't see behind him. And Krishna would hide at the back of the elephant. И Кришна начал прятаться от демона, от слона. Он забегал ему, забегал сзади, и слон не мог видеть, что происходит за его спиной. Он не мог видеть, что происходит сзади. Он не мог видеть Кришну. The elephant was really nasty, and at one point he even tried to stick his tusks right into Krishna. И этот слон был очень опасный, и он однажды попытался воткнуть свои бивни в Кришну. But Krishna carefully moved out of the way, and the tusks of the elephant went into the ground and stuck in the ground. Но Кришна увернулся, и бивни слона вонзились в землю. So then Krishna just killed that elephant, and he killed also the trainer, the keeper of the elephant. They were both servants of Kamsa. И Кришна в конце концов убил слона, а также погонщика слона. Они оба, и слон, и погонщик, были слугами Камса. So then they went into the wrestling arena, and in the wrestling arena, Nanda Maharaj and all the cowherd men, they'd also come there to watch the wrestling match. И когда Кришна с Баларамой пришли к борцовской арене, они увидели, что там уже находится Нанда Махарадж, и все остальные, они тоже приехали посмотреть на этот борцовский поединок. Камса had told Акрура, you go to Vrindavan and get Krishna and Balaram to come. So when they heard Krishna and Balaram were coming to Mathura, then Nanda Maharaj and all the cowherd men and the cowherd boys, they all thought, we will also come. We also want to see the wrestling match. И когда Камса отправил Акруру в Вриндаван, чтобы тот привез Мадхуру на борцовский поединок Кришну и Балараму, Нанда Махараджа, услышав это, сказала, и все остальные, когда услышали, и пастушки, и остальные пастухи, они сказали, мы тоже поедем в Мадхуру посмотреть на этот борцовский поединок. The gopis, they have to take care of the children, they have to take care of the cows, they have many things to do, they cannot leave so easily. Но гопи не могли так легко оставить дом, им нужно было заботиться о детях, о коровах, у них очень было много обязанностей, поэтому они не могли покинуть дом так легко. But all the men came this time. Но все мужчины поехали. Wrestling is not really a thing for ladies to be watching. На самом деле, борцовские поединки — это не та вещь, на которую стоит смотреть женщинам. But because Krishna is there, of course, the ladies would be attracted. Но поскольку там был Кришна, женщин этот поединок привлекал. So it's specifically mentioned in the Srimad Bhagavatam that when Krishna came into the wrestling arena, different people saw him in different ways. И говорится, что когда Кришна вышел на борцовскую арену, разные люди видели его по-разному. Krishna is the reservoir of all rasas, and all the rasas were exhibited here in the arena at Mathura. И Кришна — источник всех рас, и все эти расы были проявлены на этой арене. Проявлены в Кришне. Krishna is one, but each of the different people see Krishna in a different way.
Кришна один, но разные люди видели Кришну по-разному. So to the other wrestlers, these wrestlers who Krishna is going to fight, Krishna was like a thunderbolt. И для других борцов, которые присутствовали на этой арене, Кришна был очень существенным противником. And to the common men, the ordinary men there in the arena who are all watching the wrestling, Krishna appears to be the most beautiful human being. Но для тех, кто сидел на местах зрителей, Кришна был самым прекрасным человеком, очень красивым. The young girls, they see Krishna to be like Cupid, the god of love. И юные девушки видели в Кришне Купидона, бога любви. But the cowherd men and the women who that Krishna appears to be their most intimate relative. Но для пастухов и пастушек Кришна был их самым близким родственником. And different kings had also come, the different friends of Kamsa, somehow they had also come to watch. So it's described that these impious kings, Krishna appears to be like the supreme ruler. И также на борцовский матч приехали и другие цари, друзья Камсы. Здесь говорится о том, что для них Кришна, они видели в Кришне повелителя. And to his parents, Nanda and Yashoda, Krishna is just like a baby. А для своих родителей Нанды и Яшоды Кришна был всего лишь ребенком. Parents often think like that. They think their child, you know, the child is just like a baby. They forget the child grows up, becomes an adult. We just think baby. И для родителей ребенок это всего лишь маленькое дитя. Он остается таковым всегда, несмотря на то, что он вырастает. And to Kamsa is taken the throne, and he's the king of Bhoja. So he is death person. Krishna appears as death personified to him. А для Камсы, который сидел на троне и был повелителем Боджи, Кришна был воплощением смерти. Kamsa knew that this eighth child, the son of Vasudeva, was born to kill him. И Камса знал, что эти восемь детей, которые были рождены у Васудевы, они были предназначены для того, чтобы убить Камсу. So when Kamsa sees Krishna, he just thinks, oh, this is his death. Person who's going to kill him, he sees him as death coming before him. И когда Кришна, и когда Камса видел Кришну, он думал, о, это сама смерть, которая пришла убить меня. And then you have people who are very stupid and have no good brain. So Krishna appears to be just like a stone to them. Но глупые невежественные люди видят в Кришне всего лишь камень. And to the yogis, Krishna is the supreme truth. Для йогов Кришна верховная абсолютная истина. And to the Vrishnis, Krishna is born in the Vrishnis, he is the supreme personality of Godhead. А для Вришни, то есть для династии, где родился Кришна, он был верховной личностью Бога. So you see all the different people, they see Krishna in different ways, according to their rasa. И таким образом мы видим, что разные люди смотрят на Кришну по-разному в соответствии со своей расой. So like this, Krishna appeared in the arena, and he is not alone, he's come with his brother, Balarama, and they're going to fight these wrestlers. И Кришна вышел на арену вместе со своим братом Баларамой, и они были готовы сразиться со всеми этими борцами. So,
It is stated in Bhagavad Gita that Krishna appears to everyone according to their relation with him. И в Бхагавад-гите говорится, что разные люди видят его по-разному в зависимости от их отношения к нему. Krishna says, as you surrender unto me, I reward you accordingly. И Кришна говорит, я отвечаю вам так, я отвечаю тебе так, как ты предаешься мне. And Krishna describes in Bhagavad Gita four kinds of people who surrender to him and four kinds of people who do not. И Кришна описывает в Бхагавад-гите четыре типа людей, которые предаются ему, и четыре типа людей, которые этого не делают. And Krishna also said he's never manifest to the foolish and unintelligent. И Кришна также говорит, что он никогда не проявляет себя перед глупцами и невеждами. But he also says that he's conquered by pure loving devotion. Но он также говорит, что его можно одержать над ним победу, завоевать его с помощью чистой преданности. So in this way, Krishna displays all his different relationships, and it's a very famous pastime: Krishna in the arena at Mathura for the wrestling match, and how everyone sees Krishna in different ways. Таким образом, Кришна описывает, как разные люди относятся к нему по-разному. И здесь приводится пример того, как Кришна пришел на арену в Мадхуре, и разные люди видели его по-разному. So another meaning is given to this word predominating. Another meaning is that a person cannot tolerate being neglected. И другое значение слова «влиятельный» используется по отношению к человеку, который не любит, когда им пренебрегают. So, this particular personality trait of Krishna was visible when Kamsa was insulting Maharaj Nanda. И это качество проявилось в Кришне, когда Камса оскорблял Нанду Махараджу. Vasudev was asking Krishna to help to kill Kamsa. Vasudeva попросил Кришну помочь убить Камсу. So Krishna was looking at Kamsa with longing eyes. He looked at Kamsa just like a prostitute will look over her customer. И Кришна при этом смирил Камсу алчущим взглядом, какой бывает у продажных женщин, когда они смотрят на своих клиентов. So Krishna was just preparing to jump at King Kamsa to kill him. И Кришна таким образом просто готовился прыгнуть на Камсу и убить его. Vasudev and Devaki, they've both been put into prison because Kamsa knew that their child was going to kill him. И Васудева и Деваки, они были заключены в темницу после. They were both in prison because they know that Kamsa knew. И Васудева и Деваки были заключены в темницу, поскольку Камса знал, что их ребенок убьет его. And so Vasudeva promised he would give each of the children who were born to them, he would give them to Kamsa. И Васудева пообещал, что он отдаст Камсе всех детей, которые будут рождаться у них. So the first six children Kamsa gave them to Vasudev gave them to Kamsa, but Kamsa killed each one. И первых шестерых детей Васудева отдал Камсе, но Камса убил всех. And then the seventh child was Lord Balaram. Lord Balaram appeared in the womb of Devaki, but then he transferred to the womb of Rohini. So everyone thought Devaki had a miscarriage. И седьмым ребенком был Господь Баларама. Он появился в лоне Девики, но затем он был перенесен в лоно Рахини, и поэтому все подумали, что у Деваки был выкидыш. And then finally Lord Krishna appears, the eighth child. И в конечном итоге восьмым ребенком был Кришна. And of course at that time it was arranged that Vasudev could take the child, baby Krishna, over to the home of Nanda Maharaj and Mother Yashoda. And he brought back the girl who was born to Nanda and Yashoda. И в то время было все устроено таким образом, что
Васудева смог отнести Кришну в дом Нанды Махараджи и Шоды, а оттуда он принес девочку, которая родилась у них. So then Kamsa came, when the eighth child was born, Kamsa came, he wanted to kill the eighth child. And when he tried to kill it, the child rose up in the air and showed Kamsa that it was a demigod. И когда Камса узнал, что у Васудевы Девики родился восьмой ребенок, он пришел, чтобы убить его, но когда но в это время, как только он захотел это сделать, ребенок поднялся ввысь и превратился в полубога. So Kamsa didn't know that Vasudeva and Devaki had already given birth to a son. И Камса не знал, что у Васудевы и Девики уже родился сын. So when he found out, he was very angry, and he ordered Vasudev should be killed. И когда он узнал об этом, он пришел в сильный гнев, и он приказал убить Васудеву. So Lord Krishna, he's not going to let his devotees to be killed by demons like Kamsa. Но Господь Кришна не позволяет, чтобы его преданных убивали такие демоны, как Камса. And Kamsa was also insulting Nanda Maharaj. They said all these people, Nanda Maharaj and the people from Vrindavan, they should all be punished. They've all cheated me, they lied to me, tricked me. И Камса также оскорблял Нанду Махараджу и всех. Он говорил, вот этот Нанда Махараджа и все эти жители Вриндавана, они все лгали мне, они обманывали меня, их всех нужно наказать. And Kamsa was very, very powerful. So many big demons, they were all servants of Kamsa. Are you there? Yeah? Yeah, I can hear you. Okay. So, Kamsa, he wants to kill all these people. So Vasudev prays to Krishna, or he looks to Krishna to help, to save him. So he jumps up onto, Kamsa's sitting up on a big dais at the arena in the assembly of the wrestling match. Kamsa had a big dais, he had the best, you know, front seat. So Krishna jumped up where Kamsa was and he grabbed Kamsa. И когда уже Васудева уже хотели привести в исполнение приказ Камсы в исполнение, Васудева взмолился Кришне, и Кришна прыгнул на то возвышение, на котором сидел Камса на арене, и схватил его за горло. And Kamsa had his sword out, he pulled out his sword and he's going to fight, but Krishna just grabbed him and he threw him into the arena, he threw him down from his dais into the arena, and Krishna then jumped on top of him and beat him and killed him. И Камса выронил свой меч, и он также схватился за Кришну, и они начали сражаться, и Камса свалился со своего возвышения, со своего трона, и они повалились на арену. Кришна потом оказался на Камсе, и он начал бить его очень сильно, и в конце концов убил его. And when Krishna killed him, then Krishna dragged him across the ground. He wanted to show the people that he was dead. И когда Кришна убил его, убил Камсу, он протащил его по земле, чтобы все люди увидели, что Камса мертв. So Kamsa had terrorized. He terrorized all the people of Vrindavan and many people in Mathura. They were afraid of Kamsa. И Камса терроризировал жителей Вриндавана, и многие жители Мадхуры боялись Камсу. So Krishna killed them. That was one of Krishna's mission. Come in the world to free the world from all these demons. И таким образом Кришна убил его так же, как и всех остальных демонов, поскольку это была миссия Кришны, миссия его прихода на землю. These demons were a great burden on the planet Earth. Эти демоны были великим бременем для земли. And Krishna appeared to take away the burden of all these demons.
И Кришна пришел, чтобы облегчить бремя земли, чтобы забрать это бремя. All right, we'll read the next quality, meticulous dresser. И следующее качество, одевающийся со вкусом. Того, кто очень любит красиво одеваться, называют лалитой, одевающимся со вкусом. Эта черта проявилась у Кришны в двух формах. Иногда он украшал Шримати Радхарани различными знаками, а иногда, когда готовился убивать демонов, в частности, Ариштасуру, заботился о том, чтобы его пояс хорошо сидел на нем. So, when a person is very fond of dressing, then he is called Lalita. И человека, который любит красиво одеваться, называют лалитой. Lalita means somebody who dresses very nicely. Лалита — это тот, кто одевается со вкусом. So the we're told that two ways in which Krishna showed this quality. One way is that he used to decorate Radharani with various marks. И здесь описывается, что Кришна проявлял это качество в двух формах. Иногда, когда он украшал Радхарани различными знаками. Another thing he used to do is when he was going to fight some demon like Ariṣṭasura, then Krishna would arrange his belt very nicely before going to fight the demon. А иногда, когда он готовился убивать демонов, в частности Ариштасуру, он заботился о том, чтобы его пояс хорошо на нем сидел. And we see also, when Krishna came from Vrindavan, when he first came to Mathura with Lord Balaram and the cowherd boys, they were going through the street of Mathura and they met the laundryman of Kamsa, and he had a lot of nice cloth. И мы знаем, что когда Кришна впервые приехал в Матхуру из Вриндавана, и когда он шел по улицам вместе с братом Баларамой и другими мальчиками-пастушками, они встретили прачку царя Камсы, у которого было множество красивых одежд. So Krishna and Balaram, they are coming from Vrindavan. This is the countryside where they're just taking care of cows every day and in the forest. And they come to Mathura as a city, and they had a lot of nice cloth, and they saw Kamsa's laundryman with so many nice cloth. So they asked him, can we have some cloth for ourselves? И Кришна с Баларамой, они были из Вриндавана, это деревня, где люди одевались просто, они каждый день просто заботились о коровах. И когда они приехали в Матхуру, они увидели множество красивых одежд, и когда, увидев прачку, царя Камса, они попросили его, не мог бы ты нам дать немного одежды, красивой одежды. But that laundryman was a servant of Kamsa, and he got angry at Krishna, and he said, this cloth belongs to King Kamsa, he'll have you punished if he hears you talking like that. Но этот прачка ответил, эта одежда принадлежит царю Камсе, и тебя накажут, если царь узнает, что ты говоришь таким образом. And so Lord Krishna, he could understand the nature of this laundryman, that he's not a very good man. И поэтому Кришна смог понять природу этого человека, этого прачки, что он не очень хороший человек. And so Lord Krishna killed him, and then they took all the cloth, they went, all the cowherd boys, and Krishna and Balaram, they decorated themselves in the nice cloth of King Kamsa. И поэтому Кришна убил этого человека, и мальчики-пастушки Кришна и Баларама забрали всю одежду и украсили себя, и выглядели очень красиво. And so when they go to the wrestling arena, they're wearing all this nice cloth, and Kamsa can see, oh, this is my cloth, he's got my cloth. И поэтому, когда они все пришли на борцовскую арену, Камса увидел на них свою одежду, он сказал, о, это моя одежда. So this would be, make Kamsa more angry. Что еще больше рассердило Камсу. All right, so one last quality. И последнее качество. Magnanimous. Великодушный.
Oh, go ahead. Великодушными называют людей, которые способны отдать себя любому. Нет никого великодушнее Шри Кришны, потому что он всегда готов отдать всего себя своему преданному. Более того, Кришна в облике Господа Чайтаньи готов отдать себя и даровать освобождение даже тем, кто не является его преданным. Кришна ни от кого ни в чем не зависит, но по своей беспричинной милости ставит себя в зависимость от Гаргариши, принимая от него наставления о принципах религии. Он ставит себя в зависимости от Сатьяки, беря у него уроки военного искусства, и от своего друга Удава, получая от него добрые советы. Right. So magnanimous, give the, that means that he can give himself, give to anyone. Who can give them? They'll give their own self away to anyone. И великодушным называют того, кто способен отдать себя любому. So Lord Krishna is always prepared to give himself to others, to his devotees. И Господь Кришна всегда готов отдать себя другим своим преданным. And Lord Chaitanya is even more merciful than Krishna, because he will give himself even to people who are not devotees. И Господь Чайтанья, он даже более милостив, чем Господь Кришна, поскольку он был готов, он готов отдать себя даже тем, кто не является его преданными. Lord Chaitanya is the most merciful of all the incarnations of Krishna, because he gives love of God to everyone. И Господь Чайтанья самое милостивое воплощение Господа, поскольку он готов подарить любовь к Богу каждому. He does not consider who's qualified or who's not. Он не считается с тем, кто квалифицирован для этого, а кто нет. And so then it's finally described that although Krishna is independent, out of his mercy, he is dependent on others. И говорится, что несмотря на то, что Кришна ни от кого ни в чем не зависит, но под своей собственной беспричинной милости он ставит себя в зависимость от других. And we're given examples how Krishna depended on others, like he would get religious instruction from Garga Muni or Garga Rishi. И здесь приводится пример того, как он ставит себя в зависимости от других людей, и говорится о Гарга Муни или Гарга Риши. Гарга Риши. То, как он принимает религиозные наставления от него. Гарга Риши had come for the name-giving ceremony at the birth of Krishna and Balaram. After they were born, Гарга Риши came there and gave them their names and told about their past. И Гарга Риши пришел на церемонию наречения именем, когда были рождены Кришна и Баларама, и он пришел дать им имена и описать им их путь. And Lord Krishna would learn the military arts from Satyaki. И Господь Кришна брал уроки военного искусства у Сатьяки. Satyaki is a very dear friend of Lord Krishna. Сатьяки был очень хорошим другом Господа Кришны. Сатьяки also fought in the battle of Курукшетра. Он также Сатьяки также сражался в битве на Курукшетре. And he also survived. И он тоже выжил. And then Krishna would, if Krishna wanted advice or counsel about anything, he would talk to his friend Uddhava. И когда Кришне нужен был какой-то совет, он всегда говорил со своим другом Удавой. Удава was always very, very dear to Krishna. And when Krishna departed from the world, Krishna entrusted Udava to carry on his message and to go to Badarik Ashram and to deliver his message to the great sages there and to Narayan Rishis. И когда Кришна оставлял, покидал эту землю, он попросил Удаву отправиться в Бадарикашам, чтобы донести его послание до мудрецов, до Нары, Нарайны, Риши. All right, so we're going to stop here now. Are there any questions? Сегодня мы здесь остановимся. Есть ли какие-либо вопросы? Yes, there are some questions in the chat. Елена Дмитриева Матыч, ваш вопрос, пожалуйста. Харе Кришна, Гуру Махарадж, дорогие преданные, прямые поклоны.
несколько вопросов пока. Первый вопрос, что для нас значит уповать на милость Господа? Можем ли мы применять этот принцип и как? Hare Krishna Guru Maharaj, and dear devotees, please accept my humble obeisances. I have some two questions. So the first one is, what does it mean for us to trust in the mercy of Lord, of the Lord? Can we apply this principle and how? What does it mean to trust the mercy of the Lord? Well, we have to understand that everything is the arrangement of Krishna. Мы должны понимать, что все является делом рук Кришны. Он все устраивает. Krishna is the supreme controller. Он верховный контролирующий. So everything which happens is under his control. Таким образом, все, что происходит, контролирует Кришна. So a devotee sees everything. It's the mercy of Krishna. И поэтому преданный видит все вокруг себя как милость Кришны. Krishna knows what is good for us. Кришна знает, что для нас хорошо. And Krishna is arranging for all of us so that we can come back to Him. И Кришна все устраивает для нас таким образом, чтобы мы смогли вернуться к Нему. So this way we should understand whatever things may happen to us is the arrangement of Krishna. И таким образом мы должны понимать, что бы с нами ни случалось, это все устроил Кришна. Right? What's the second part of the question? И how to apply this principle? Can we apply this principle? And how we can do it? Yes, we have to accept whatever things happen. We should think this is Krishna's plan for me. И мы должны принимать все то, что происходит с нами. Мы должны думать, это план Кришны на меня. We should think that this is must be Krishna's arrangement. Krishna's put me in this situation. Krishna knows what is good for me. И мы должны думать, Кришна поместил в эту ситуацию, Кришна знает, что для меня лучше. Krishna is my friend, he's my well-wisher. Кришна мой друг, и он мой благожелатель. He wouldn't do anything bad for me. Он не сделает для меня ничего плохого. So whatever's happening to me, it must be Krishna's plan for me to help me to come back to him. И все, что происходит со мной, это должно быть план Кришны, чтобы помочь мне вернуться к Нему. So you have to understand, you have to have faith in Krishna. И таким образом у вас должна быть вера в Кришну. You understand? Этот момент понятен, Матаджи? You have to accept that Krishna is in control. Krishna knows what he's doing. Yeah, то есть вы должны понимать, вы должны принимать, что Кришна контролирующий, он знает, что он делает. So we should accept Krishna's wishes. Поэтому мы должны принимать желания Кришны. We have to surrender. This is the meaning of surrender. Это смысл предания. То есть любой, даже новичок, может так думать, да, что на меня план Кришны. So even a new devotee may think that Krishna has a plan. A new devotee, yes, if they're very sincere, yes, they've come to Krishna consciousness, so they understand that is Krishna's mercy on them. И новичок, если он пришел в сознание Кришны, если он искренен, то он понимает, что если он оказался здесь, если он принял сознание Кришны, то это
милость Кришны для него. Krishna has brought them into the association of devotees. Кришна привел этого преданного к общению с преданными. Привел этого человека к общению с преданными. It said, by the mercy of Krishna, we get the association of devotees. Говорится, что мы получаем общение с преданными по милости Кришны. And then by the mercy of the devotee, that we will get Krishna. И по милости преданных мы получаем Кришну. But initially, Krishna, he brings us to Krishna consciousness. Но первоначально Кришна приводит нас к сознанию Кришны. He allows us to be attracted to want to come into the association of devotees. И он все устраивает таким образом, чтобы нас привлекало общение с преданными. Привлекали преданные. Do you understand? Вам понятно, Матыч, да? Do you agree? Да, понятно. Вы согласны? Да, я согласна. Хотела уточнить, наша ответственность здесь, можно же сказать, все, милость Кришны. Вот наша ответственность какая должна быть? And of course, and we can say that everything is mercy of Krishna, but what should be our role, responsibility? Well, our responsibility is to surrender to Krishna and carry out his orders. И наша ответственность предаться Кришне и исполнять его приказы. You have to read the scriptures, you have to know what we should do and what we shouldn't do. We have to hear and chant, we have to associate with devotees. Вы должны читать священные писания и понимать, что мы должны делать, а что не должны делать. Вы должны повторять, слушать, вы должны общаться с преданными. We should know what are the religious principles and what things we should do and what things we're allowed to do, what things we're not allowed to do. И мы должны знать религиозные принципы, и мы должны понимать, что нам следует делать, а чего делать не следует. So we should faithfully follow these principles. Поэтому мы должны с верой следовать этим принципам. That will please Krishna. Это удовлетворит Кришну. Yes? Спасибо вам большое. Are you following? Вы следуете этому? Да, стараюсь. Yes, I'm trying to follow. What does this mean? What does что это значит? Стараюсь. Ну вот с верой стараюсь. Принципы соблюдаю, стараюсь еще и с верой. Yes, I'm following the principles, but I'm trying to do it with my faith. Yeah, your faith, of course. You have faith. Gradually, faith will, as you go on, your faith will increase more and more. Если вы будете продолжать в таком же духе, ваша вера будет расти больше и больше. But you have to also hear. You have to go to the classes, or you have to listen to on the line, on the internet, listen to the lectures and cultivate your spiritual knowledge. Но вы должны слушать. Вы должны слушать лекции, либо приходить на какие-то онлайн-лекции, чтобы развивать свое духовное знание. In the beginning, it's like that. It's a test of our faith that, we're thinking, maybe I'll be happier outside. Maybe I don't need to follow Krishna. Maybe I'll just go without Krishna. И в самом начале действительно наша вера проверяется именно так. То есть мы сомневаемся, может быть, я еще вне этого, я буду счастлив и без Кришны. Well, then you get a lot of problems, you get a lot of trouble. Но тогда вы получаете множество проблем. But if you stay with Krishna and you're faithful to Krishna and follow his instructions, you save yourself from a lot of trouble. Но когда вы остаетесь с Кришной, вы спасаете себя от множества проблем. Okay. Mm-hmm. Second question? Yeah.
И второй вопрос тоже. Ага, такой тоже он вытекающий. Что нам поможет продолжать идти путем бхакти в то время, когда весь мир движется в обратном направлении? The question is may help us to continue to be on the path of bhakti at the time when the whole world is moving in opposite direction. Well, you look at the world, how they're moving, and it should not appeal to you. You should understand that they're not moving to anything good. Вы смотрите, куда движется весь мир, и это не должно влиять на ваше мнение, поскольку вы понимаете, что его движение не приведет ни к чему хорошему. You know, just because the whole world is going to hell doesn't mean you should also go to hell. И только потому, что весь мир катится в ад, это не значит, что вы тоже должны идти в ту же сторону. So we should be intelligent to see that there's no real future in following all of these people. То есть мы должны понимать, что на самом деле в следовании этим людям у нас нет будущего, хорошего будущего. If you're still thinking there's happiness, if you're really thinking these people have a better life, then of course it will be difficult for you to be a devotee. You have to see these people are actually suffering. И если вы думаете, что у этих людей очень хорошая жизнь, тогда вам очень сложно будет быть преданной. То есть вы должны видеть, что эти люди на самом деле страдают. So you have to become more and more convinced that Krishna consciousness is the solution to your problems. То есть вы должны все больше и больше убеждаться в том, что сознание Кришны является решением всех ваших проблем. That if you take shelter of Krishna, you can save yourself from a lot of trouble and a lot of misery. И если мы находимся в сознании Кришны, таким образом мы можем спасти себя от многих страданий и проблем. Okay. Next question? Yeah. Следующий вопрос, Иван Тимович. Харе Кришна, Гуру Махарадж, примите, пожалуйста, мои смиренные поклоны. Со слова Шри Прабхупаде, мы не можем контролировать материальный мир, но можем ли мы контролировать нашу духовную природу? Спасибо. Харе Кришна, Гуру Махарадж, please accept my humble obeisances. All glories to Шри Прабхупада. The question is, we cannot control the material world, but can we control our spiritual nature? Control. Krishna is the supreme controller. We are controlled. Кришна верховный контролирующий. Мы находимся под его контролем. Of course, you have a spiritual nature. We may not understand fully what is our spiritual nature. Конечно, у нас есть духовная природа, но на самом деле мы не можем до конца понять, какова же она. Just like we all have some rasa with Krishna. Как, например, у всех у нас есть какая-то раса с Кришной. So we don't know what is our rasa. We're just servants of Krishna. И мы не знаем, какая наша раса. Мы просто слуги Кришны. But when as you go into the spiritual world, we'll see there's different relationships and different situations there in the spiritual world. Но если мы посмотрим на духовный мир, то мы увидим, что в духовном мире есть различные отношения, различные ситуации. So initially we may go into Vaikuntha, and we may enter into Vaikuntha
we may not feel so happy there in Vaikuntha. И, например, первоначально мы можем попасть на Вайкунтху, и мы обнаружим, что мы там не так счастливы. There's no anxiety there, but we may not feel completely satisfied in Vaikuntha. And we want to go on, and we may go on to Mathura or to Dwarka. But then in Mathura or Dwarka, we're still not fully satisfied. То есть там мы можем не чувствовать полного удовлетворения, и мы захотим попасть в Мадхуру и Двараку, но и там мы можем не почувствовать себя полностью удовлетворенным. So then we may go on to Голока Вриндаван. И тогда мы можем отправиться на Голоку Вриндаван. So like that, there's some variety. It's not that, you know, everything is so clear that, but it becomes clear what is our actual position, what is our nature. Because when we're in our proper position, proper nature, then we'll feel fully satisfied. То есть есть различные вариации, и мы до конца не знаем, каковы они, но когда мы почувствуем свою природу, тогда мы будем полностью удовлетворены. Now, it's important that in Krishna consciousness you should feel satisfied. You should feel satisfied that you're doing what is right. И очень важно в сознании Кришны чувствовать, что вы удовлетворены, что вы делаете правильно. So, can we control our spiritual nature? We have a spiritual nature, and that is eternal. It doesn't change. But we may not be situated in exactly what is our spiritual nature. So we all have a spiritual nature. We all have a particular rasa. We have a particular relationship with Krishna that does not change. У нас есть особые определенные отношения с Кришной, которые не меняются. But you may not be situated in that rasa. Но вы не можете не находиться в этой расе. We have to find that situation. We have to come to that situation. Но вы должны найти эту ситуацию. Мы должны прийти к этой ситуации. Должны оказаться в ней. When we come to that situation, then we will feel fully satisfied. И когда мы придем в эту ситуацию, мы будем полностью удовлетворены. Okay. Next question? Yeah. Следующий вопрос, пожалуйста, Юга Прити Матаджи. Хорошо. Хари Кришна, дорогой Махарадж, дорогие преданные, примите мои поклоны, пожалуйста. Вся слава Шрила Прабхупаде. Ну вот Махарадж уже частично ответил только что на мой вопрос. Не знаю, может быть, я что-то в другом ключе. Вопрос такой. Преданные видят Кришну по-разному. Каждый, ну, как в Бхагавад-гите Махараджа сказал, написано, каждый как бы по-своему. Вот, может ли это изменяться в течение жизни под влиянием внешних перемен? Ну, вот пример такой, допустим, преданный живет, чик влюбился в кого-то и думает, о боже, вот и Кришна, наверное, так же. Я теперь на Кришну смотрю, вот... как на возлюбленного, или там, допустим, ребенок рождается в семье, и уже как бы другая проекция идет. Это вообще нормально? Или это просто вот какие-то внешние материальные факторы, которые мы переносим, ну, частично на свою духовную жизнь? А вот. Что мы хотим сказать по этому поводу? Спасибо. И вопрос, что? А, ну и могут ли эти... Отношения к Кришне меняться в течение жизни, изменяться. Допустим, сейчас он видит Кришну как возлюбленного, ну, вот, грубо говоря, проецируя на свои вот материальные чувства. Mm-hmm. Потом он видит Кришну как ребенка. Mm-hmm. Или это какая-то стабильная вот раса, допустим, и
Поняла. Hare Krishna Guru Maharaj and dear devotees, please accept my humble obeisances of Lord Srila Prabhupada. The question is, devotees see Krishna in different ways, and may this vision change during life under the influence of external changes. For example, a devotee falls in love with someone, and so now he can just see Krishna as his lover. Then, for example, a devotee just has a baby, and that's why now he is just looking at Krishna like at a baby. So can this may this vision change during the life, or it's just a stable rasa? Of course, vision is going to change during the life. Конечно, это отношение и взгляд на Кришну меняется в течение жизни. Yeah, there will be changes. Будут изменения. We have primary rasas and secondary rasas. А у нас есть первичные расы и вторичные расы. Mm. So sometimes, you know, there will be anger and different emotions will be experienced. Иногда может быть гнев или какие-то или опыт каких-то других эмоций. Different situations, different moods will be awakened. В различных ситуациях проявляются различные настроения. We may think of Krishna as a baby. Yeah, you think of Krishna as a baby. That's true. And even the child grows up, you still think he's a baby. You still think my child. Да, вы можете думать о Кришне как о ребенке. Допустим, когда ребенок вырастает, вы все равно продолжаете думать о нем как о маленьком ребенке. No, you have some loving relationship with someone. You love them for some time, but that love, it can change. You know, then you have to take care of them. You don't feel the same kind of love. И, например, если вы даже влюбили кого-то, эта влюблённость, она не остаётся постоянно. Вы должны заботиться об этом человеке, да, и это тоже своего рода любовь. Although the physical relationship may be there, the mood is not the same. И хотя могут быть какие-то физические взаимоотношения, но тем не менее настроение может быть абсолютно другим. Situation is going to change. The mood will change. Меняется ситуация, меняется настроение. Here, that's the nature of the material world. Things are always in changing here in the material world. In the spiritual world, however, it's not going to change. И такова природа материального мира. Здесь все постоянно меняется. Но в духовном мире все остается стабильным. But you have to be we do have to find our right situation. You do have to. We have to come to the right situation, the situation, the position where we belong, which is actually right, natural for us. Но мы должны попасть в правильную ситуацию, там, где ситуация и наше положение, и все, что нас окружает, будет естественным для нас. In the Brihad Bhagavatamrita, it describes about Gop Kumar going into the spiritual world. And he went to different places, one after another, and he was never satisfied. В Брихад Бхагаватамрите описывается путешествие Гоп-Кумара, когда он отправился в духовный мир, но путешествие от одного места к другому нигде не было удовлетворен. There was always something wrong, something not quite right. He didn't like it, and he had to move on, and he came to Goloka Vrindavan, and he
could be with Krishna there, and then he was perfectly satisfied. То есть он не был удовлетворен теми местами, в которых он оказывался. Всегда находилось что-то, чем он был недоволен, и в конце концов он добрался до Голока Вриндавана, где он ощутил полное удовлетворение, будучи рядом с Кришной. Okay. Next question? Yeah. Следующий вопрос, пожалуйста, Валентина Матаджи. Хари Кришна, Прабху Махарадж, собравшиеся преданные, примите мой поклон, пожалуйста. Все славы Шриле Прабхупаде. В главе 17, Бхагавад-гита, текст 16, в комментарии Прабхупада говорит, что суть аскезы ума отучить свой ум думать о чувственных наслаждениях. И вчера еще читали в 11-й дни с Шримад Бхагаватам песни Брамана и Заванти. Там тоже сказано, что все проблемы от ума. И правильно я поняла, что греховность — это желание наслаждаться. Каждый раз, когда наслаждаясь, например, проявлением материальной природы, то есть возможностями какими-то, которые открываются для служения, красотой, там даже божества лицезреешь, то ты, ну, ты наслаждаешься красотой, возможностями. Совершаешь ли ты грех? Hare Krishna Guru Maharaj and dear devotees, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. The question is, in Bhagavad Gita, in chapter 17, text number 16, in the commentary, in the purport, Srila Prabhupada says that the essence of mind, austerity, is to aware your mind from thinking about sense gratification. And yesterday we still read in 11th canto of Srimad Bhagavatam the song of the Brahman from Avanti. There is also said that all problems are from the mind, are going from the mind. Am I understand correctly that sinfulness is the desire to enjoy? Every time you enjoy, for example, every time you enjoy of a material nature or its manifestations, just possibilities or beauty, and are you committing a sin? Material nature. What is this part? Что вы имеете в виду под материальной природой? Развлечение? Are we committing a sin by thinking about enjoying material nature? То есть вы имеете в виду, что мы совершаем грех, размышляя, думая о материальной природе? Это имеется в виду? Нет, вот когда ресурсы материальной природы используешь, например, зарплату, деньги, служение, отправляешь там пожертвования или там какие-то возможности открываются в храм что-то сделать, и ты как-то от этого очень счастлив. When we use, for example, resources that we take from material nature, when we just get our salary and use it in just donation or just make something for the Lord, we feel that we are happy. И дальше что? И, например, там даже цветы преподнести, это очень красиво в храме, когда все в цветах. Ну ты так как-то этим наслаждаешься, то есть это греховно. And for example, when our temple is full of flowers and everything is very beautiful because of the flowers, and so you became very joyful and you are enjoying of this, is it sinful? No. When the temple is decorated, we feel joyful. That's very good because we know we're decorating Krishna's temple, so it's that we should feel very joyful.
И нет, это не является грехом, поскольку когда вы видите, что храм украшен, и мы видим, как мы понимаем, что Кришна доволен, и мы должны чувствовать эту радость. Krishna's pleased when we decorate the temple. Krishna's pleased when we offer things to him. Кришна доволен, когда мы украшаем храм, когда мы предлагаем ему что-то. And when we please Krishna, then we are pleased. И когда мы удовлетворяем Кришну, тогда мы сами удовлетворены. And we feel joyful. И поэтому мы чувствуем радость. Our goal of life is to please Krishna. Цель нашей жизни — удовлетворить Кришну. Yes. Next question. Yeah. Следующий вопрос, пожалуйста. Ювати Матаджи. Харе Кришна. Что теряет преданный, когда он не читает книги Шрилы Прабхупады самостоятельно, а лишь слушает лекции? The question is, what does the devotee lose when he doesn't read Srila Prabhupada's books on his own, but only listens to lecture? Well, that's okay, that's also good. You hear, if you're hearing the lecture and the lecture is bona fide, the lecture is repeating what is from Prabhupada's books, then it's good. Даже слушая лекции, если эта лекция авторитетная, если эта лекция повторяет слова Шрилы Прабхупады, то есть основана на его книгах, то это тоже хорошо. It's no difference hearing a lecture, reading the book. Нет разницы в том, чтобы слушать лекцию или читать книгу. Provided the speakers are authorized, no difference. То есть при этом должен быть лектор, который является авторитетным, и тогда не будет никакой разницы. Next question? Yeah. Следующий вопрос, Елена Дмитриева, Матаджи, пожалуйста. Да. Откуда у преданных рождается такое желание украшать Кришну цветами, фруктами? Откуда это желание рождается? The question is, why do devotees have such a desire to decorate Krishna with fruits, with flowers? Why do they have such a desire? Where does this desire come from? Because by nature we are all part and parcel of Krishna. We are servants of Krishna. We have an eternal relationship with Krishna. And when we decorate Krishna with flowers and fruits and like that, then we feel pleased. It's satisfying to our heart. Поскольку мы являемся неотъемлемыми частичками Кришны, мы являемся Его слугами, и когда мы таким образом украшаем Его цветами, фруктами, гирляндами, мы получаем от этого большое удовлетворение. But everyone has devotion. Devotion for Krishna is in everyone's heart. And when we use our bodies and senses, when we do things like decorating the temple and offering things to Krishna, it's pleasing to our heart. И все мы являемся преданными в душе, и когда мы делаем вещи, которые удовлетворяют Кришну, когда мы украшаем его или делаем что-то для него, таким образом мы получаем это все удовлетворяет наше сердце, это радует наше сердце. We know everything belongs to Krishna, so when we offer it to him, it's satisfying that we've given it to the right person. It's all his. It's for his enjoyment. И когда мы знаем, что все принадлежит Кришне, и мы предлагаем это ему, то мы становимся полностью удовлетворенными от того, что мы предложили что-то тому, кому все это принадлежит. Мы знаем, что мы рады от того, что радуется он. Okay. Next question. Есть ли еще вопросы, дорогие преданные? No more questions. Okay.
Dear Guru Maharaj, please accept our humble obeisances and please accept our just congratulations with your birthday with your Guru Puja, and we are all thankful for you that you give us such an opportunity to listen to you every Saturday and be happy to serve you by listening to you and happy to ask your questions. Thank you very much that you have us this opportunity to serve you and to serve Srila Prabhupada and Guru Parampara. Thank you very much. Thank you for your kind assistance for your translation every Saturday. Without your mercy, I can do nothing. Дорогие преданные, я сейчас от имени всех поздравила Гуру Махараджа и с днем его появления и выразила нашу всеобщую благодарность в том, что он дает нам возможность каждую субботу слушать его и задавать вопросы и таким образом служить ему, и Шри Прабхупаде, и Гуру Парампаре, и Гуру Махарадж ответил, поблагодарил нас за ту милость, которую мы в ответ даем, что он может делать все. Okay, thank you very much, Srila Prabhupada ki. Jai. Jai. Go back to Vrindaki. Vasant Panchami ki jai. Jai. Hare Krishna. Hare Krishna.